И снова здравствуйте, уважаемые дамы и господа. Сегодня опять на ремонте у нас холодильник Бирюса. Холодильнику 3 года. И как обычно, как это характерно для фирмы Бирюсы, утечка фреона по обраточке. Итак, ребята, смотрим. Расковыряли мы обраточку. То есть расковыряли ее от самого компрессора. Вот. Здесь на этом участке была утечка. Припаялись к алюминиевой обраточке. Все это дело подвели к компрессору. Поменяли фильтр. Заменили фильтр. И сейчас холодильник находится на опрессовке. Если утром показывает все окей, будем все это дело запенивать, заклеивать, вакуумировать и заправлять.